Ежегодно 1 сентября во французские школы идет 12 миллионов детей, из которых 6,5 миллионов – это начальная школа, а 5,5 – ученики лицеев и колледжей. 61 510 школ насчитывает Франция. В год страна тратит 6300 евро на одного ученика. Все образование во Франции бесплатное. Вы спросите, и для чего же все это? И для чего же все это? Сколько зарабатывают те, кто закончил французскую школу и получил французское образование? Учитель начальной школы будет зарабатывать 2000 евро в месяц, а архитектор – 3000, а врач-терапевт – 4000 евро в месяц. Сегодня мы поговорим с вами о том, что такое французское образование и с чем его едят, что учат дети во французских школах, как они это учат, какие интересные законы были приняты в последнее время в сфере образования во Франции, какие документы нужно подготовить для того, чтобы стать учеником французской школы, и вообще доступно ли это иностранцу стать учеником во Франции. Поехали! Во Франции дети начинают ходить в школу в 3 года и заканчивают аж в 18 лет. В школе ученики проводят с 8 утра до 5 часов вечера, даже в начальной школе. Учителя меняются каждый год. Скажу больше, состав классов меняется каждый год. То есть каждый новый учебный год – это коробочка сюрпризов для ребенка. Он никогда не знает, что у него будет за учитель, кто с ним будет в классе. Хорошо это или плохо? Не знаю, но это нормально. Система французского образования не менялась с 80-х годов прошлого века. Они к этому привыкли, это для них нормально. Мало кто знает, что вплоть до 80-х годов детям в школах могли налить вино или сидр. Но в 1956 году правительство все же приняло решение запретить наливать детям в школе до 14 лет. Полностью этот запрет вступил в силу лишь в 1981 году, когда он распространился и на учеников лицеев. Ранее, в 1954 году, премьер-министр Франции предложил давать детям молоко и кусочек сахара каждую перемену. Сегодня алкоголь полностью исчез из столовых всех учебных заведений Франции. Так что же такое французское образование? Давайте разберемся. Все начинается с местечка, которое называется «la crèche». Детей туда отдают с 2 месяцев и до 3 лет. «La crèche» не является обязательной единицей во французской системе образования. Родители сами должны решать, отдавать туда ребенка или нет. Но если родители работают, у них мало вариантов. Это будет либо крèche, либо няня, либо они будут сидеть с ребенком сами. Так как крèche не является обязательной единицей в системе французского образования, он платный. И цена может варьироваться от 14 центов до 4 евро в час. Все зависит от того, сколько зарабатывают родители. Как я уже сказала, крèche не обязательный. Все начинается с école maternelle или детского садика. Но здесь это называется гордым словом école, то есть школа. Но maternelle, то есть для дошкольников. Ну, такой словесный каламбур получается. В école maternelle дети приходят в 3 года, учатся там 3 года, проходят 3 класса обучения. Они проходят petite section, то есть младшая группа, moyenne section, средняя группа и, соответственно, grande section, то есть старшая группа. С 8 утра и до 5 вечера дети действительно учатся. Каждая ступень обучения предусматривает различные развивающие и образовательные занятия. И к моменту основной школы дети уже умеют читать, писать, считать, все умеют. Bonjour Emma. Bonjour, Qu'est-ce que tu fais? je lis un livre d'histoire pour mon école. Ah, d'accord. T'es prête pour ton école? Oui, Super. Peut-être on peut regarder qu'est-ce qu'il y a dans ton cartable? oui, bien sûr. Alors, c'est très intéressant, on va regarder. Ouf, il est super lourd. On ouvre, on regarde. Chaque jour, je prends 2 trousses à l'école. Un, il est avec des stylos que j'écris dans les cahiers, avec des feutres Velleda. Il y a des gommes, un taille-crayon, des ciseaux. Et dans l'autre, il y a des feutres et des crayons de couleur. J'ai un cahier jaune et 2 porte-vues. Alors, j'ai un agenda, il sert à écrire les devoirs pour la maison. J'ai un cahier de liaison, c'est pour que la maman et la maîtresse puissent se communiquer. Et après, j'ai plein de petits cahiers et une gourde d'eau.
Ah, c'est super intéressant, Emma, merci. Est-ce que tu aimes ton école? Oui, oui, c'est trop bien. On peut écrire les devoirs, on peut montrer quelque chose sur le tableau, on peut faire tout quoi. Et à la récréation, on peut jouer avec les copines. Merci, Emma. Tu peux revenir à tes devoirs, и мы продолжаем. Таким образом, благодаря Эми, мы плавно переходим к следующему этапу обучения во Франции, к école élémentaire, или к начальной школе. Дети учатся здесь с 6 до 10 лет и проходят 5 классов обучения. В начальной школе есть стандартная программа, то есть список знаний и умений, которые ученик должен овладеть, когда он закончит начальную школу. Программа одна, но те способы, которыми это будет достигаться, учитель выбирает сам. То есть учебники и учебные материалы, по которым ученик будет учиться, напрямую зависят от учителя и от бюджета школы. Есть еще небольшой и приятный бонус в некоторых государственных школах. Тетради и учебники там предоставляются совершенно бесплатно. Вы покупаете только то, чем ваш ребенок будет писать и рисовать. Список необходимой фурнитуры выдается в конце каждого учебного года. Иногда школы делают даже групповые закупки. Таким образом, получается чуть-чуть дешевле. В общем, стоимость всей фурнитуры чуть-чуть больше, может быть меньше, в общем, в районе 30 евро. А еще знаете, что прикольно? Все перемены во французских школах проходят на улице. Даже когда идет дождь, дети гуляют под навесом. Потом звенит звонок, дети выстраиваются в определенное место, отведенное для каждого класса, и идут в класс. Отдельное слово нужно сказать про французские столовые и французские обеды, потому что Франция – это на самом деле гастрономическая страна, и обеды в школах не являются исключением. Французы считают, что полноценный обед должен длиться 2 часа. Именно столько времени отведено на обед во французских школах. Они обедают с 11:30 до 13:30. Родители могут забирать их на обед домой, либо же можно воспользоваться школьной столовой. В меню есть мясо по-бургундски, рыба под соусом бешамель, паста болоньез, овощи, жареные на гриле, куриное сате в соусе карри и многое-многое другое. Горячие блюда школьного меню повторяются очень редко, не чаще 1 раза в месяц, а то и в 2. А вот в качестве напитков детям предлагается только вода. Никакого сока, чая, компота и вина. Хлеб, хрустящие багеты дети могут брать в неограниченном количестве, но никаких булок, плюшек не предусмотрено. Но школьная столовая – это далеко не дешевое удовольствие. Обеды обычно стоят в районе 4-5 евро. Но есть государственная программа для малоимущих семей, которая предлагает обеды всего за 1 евро. Еще нужно пару слов сказать про школьные автобусы. Смотрели американские фильмы, в которых дети садятся в эти желтые автобусы и едут по школам, он их развозит? Здесь такая же ситуация. Есть школьный автобус, который разъезжает по всем городкам маленьким, собирая детей и отвозит их в школу. Также он привозит их на обед, увозит с обеда назад в школу, берет потом в конце рабочего дня, учебного дня, и привозит их назад домой родителям. Во французских школах нет никаких дополнительных сборов, то есть на шторы, на ремонт дополнительные деньги никто не собирает. Также нету выпускных и бальных платьев, и торжеств. Есть только линейка, на которой тебе выдают аттестат. Все, больше ничего. Вплоть до средней школы, то есть до колледжа, среда является выходным днем. Она отводится для того, чтобы ребенок мог заняться в каких-то спортивных секциях, посетить дополнительные занятия, которые ему интересны, потому что ученик приходит в школу и проводит в ней весь день. У него просто в конце учебного дня нет времени, чтобы пойти там позаниматься теннисом, на дзюдо сходить в художественную школу и прочее. Для этого французские власти выделяют среду и субботу. Прогулять занятия здесь совершенно невозможно. Если по какой-то причине ребенок не может явиться в школу, он там заболел или у него визит к врачу, родители должны позвонить учителю, либо уведомить преподавателя по электронной почте о том, что ребенок не может сегодня прийти в школу. Как правило, никаких дополнительных справок не требуется. Прогулять, отсутствовать на уроках можно в течение 2 дней без каких-то дополнительных бумажек. После окончания начальной школы наступает следующая обязательная ступень французского образования, которая называется колледж или коллеж, как бы сказали французы. Здесь дети проводят 4 года, и нумерация классов идет в обратном порядке, то есть с 6 по 3 класс. После окончания 3-го курса дети сдают экзамен, который называется brevet de collège. От этого экзамена особо ничего не зависит, то есть он так и так перейдет в лицей. Но это делается для того, чтобы узнать, овладел ли ребенок теми или иными знаниями, которые он должен овладеть к моменту окончания колледжа. Как правило,
Этот экзамен сдают абсолютно все. После колледжа дети попадают в лицей. И здесь нужно сказать о том, что лицей – это не особый статус учебного заведения, нет. Это просто следующая ступень французского образования, в которой дети проводят 3 года. Соответственно, 2-й курс, 1-й курс и терминальный курс. И вот здесь наступает очень важный экзамен, который называется le bac. И его нужно сдать категорически обязательно. От этого зависит переход ребенка дальше, в высшее образование. И вот вы сдали le bac, и вы можете идти учиться дальше, в институт, университет, то есть прямиком в высшее образование. Но на самом деле высшее образование – это сплошной лабиринт, и чтобы в нем разобраться, нужно еще как минимум минут 20-30. Если вам это интересно, пишите в комментариях, я попробую рассказать. Возвращаясь к обязательному среднему образованию, здесь нужно сказать еще несколько слов о каникулах. Их во Франции 4 штуки, они длятся по 2 недели. И обычно учебный год заканчивается где-то в начале июля. А вот и самое интересное. Кто может учиться в школе во Франции? Каждый ребенок, проживающий на территории Франции, может получать французское образование. Нет, даже не так. Каждый ребенок, начиная с 3-летнего возраста, обязан получать образование. Бесплатное на территории Франции. Что для этого нужно? Могут потребуют свидетельство о рождении, которое переведено на французский язык, паспорт, если таковой есть, паспорта родителей, справку о прививках, справку из мэрии о том, что вы проживаете на территории вот этого поселка, куда вы собираетесь пойти в школу. Все. Образовательное законодательство тоже заслуживает отдельного внимания. Там постоянно вносятся какие-то корректировки, изменения, добавления. Например, в 2019 году был принят закон о том, что в школу дети с 3 лет должны ходить обязательно. Но по данным Министерства образования, 98,9% детей в возрасте от 3 до 5 лет и так ходят в школу. То есть, грубо говоря, этот закон носит чисто символический характер. Но его приняли. Таким образом, планируется повысить общий уровень образования в стране. В принципе, это и неплохой закон. Еще интересно, что во французских школах совершенно запрещены мобильные телефоны. Они и не нужны, потому что ребенок приходит в школу утром в 8 часов и уходит оттуда в 5 часов вечера. За пределы школы он не выходит. Он не имеет на это права. Если что-то случается, учитель напрямую связывается с родителями по телефону или по электронной почте. Еще в 2019 году был принят интересный закон, который ограничивал количество учащихся в одном классе начальной школы. То есть, если раньше учащихся было 24-25 человек в классе, то сейчас их 14-15. Это на самом деле классно, потому что это позволяет учителю уделять больше внимания каждому ученику, объяснять что-то, если кто-то не понял. На самом деле это здорово. И немного от себя. Когда мы переезжали во Францию, мы и не думали, как у наших детей пройдет интеграция и адаптация к французской школе и к французскому языку. Мне кажется, что директриса школы и преподаватели Эммы с Пашей переживали по поводу наших детей еще больше, чем это делали мы, потому что они проводили какие-то дополнительные занятия по французскому языку, они помогали нашим детям, уделяли им огромное количество внимания. Эмма пришла в школу, зная всего 2 слова по-французски – «бонжур» и «мерси». Все, она больше ничего не знала. А через 2 месяца она уже пошла на день рождения к подружке. На этом у меня все. Ставьте этому видео лайк, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях, что вы об этом думаете, пишите в комментариях, что бы вы хотели еще узнать. У меня все. Всем пока!